троичность божественной природы. В нашей трехмерности троичность природы причины проявляется как свет, любовь, правда или Отец, Сын, Святой Дух. В цифровом варианте это 1, 2, 3 или треугольник с равными сторонами. Этот принцип лежит в основе всех древних цивилизаций, которые максимально приблизились к законодательным нормам существующего мироздания. Святая Троица или причина всего сущего, образовав круг своей жизни, назвала его аллегорично Солнце, как наиболее доступный нашему сознанию свой образ. Господь Бог ваш есть Солнце и щит. Чтобы человек не сомневался, что Бог для него, как и наше космическое Солнце для всего живого, является источником жизни. Но Солнце одно, а Бог троичен, поэтому образ Солнца подчеркивает единство во множественности, проявление божества в трех лицах, выраженное в библейском учении о Святой Троице. Объединяющий элемент божественной троичности – это Святой Дух. Из него сознание не сможет вырваться за пределы дуальности и войти в природу покоя седьмого дня, чтобы обрести единство гармоничной целостности. Седьмой день или суббота – это состояние божественного абсолюта, предел совершенства или этап выражения и контроля Святой Троицы в своем творении. Проявление причины в формате Святой Троицы свойственно только нашей трехмерности, потому что это первооснова сознания человека и его детства. В других измерениях такое единство во множественности несколько размыто и относительно. Понятие божества как Святой Троицы присутствует не только в христианстве, но и в других мировых солнечных религиях. Например, в индуизме Святая Троица выражена как Кришна, Вишну и Шива. Кришна – это Сын, Вишну – это Отец, Шива – это Дух. В библейском учении Дух Божий даже своим избранным Аврааму, Исааку, Иакову не назвал свое имя, ибо прежде всего Он Дух, и для того, чтобы понять Его славу, выраженную в славе имени, необходимо постигнуть три его проявления или три завета с человеком. Ибо всякий, призывающий имя Господне, спасется, и не всякий, говорящий мне «Господи, Господи», спасется. Три завета – Бог есть свет, освещающий всю природу бытия, или первичная ветхозаветная программа модели закона жизни. Бог есть любовь, или вторая новозаветная программа, моделирующая содержание жизни. Бог есть единая абсолютно божественная правда жизни в завете Святого Духа, моделирующая образ и подобие причины Бога человека.